Меня зовут Носир Мирзо, я являюсь автором вот этой замечательной книги «Компас прорыва». Моя книга имеет 12 глав и 32 мощных инструмента. Мое детство было трудным и нелегким, и мне пришлось с самых малых лет работать. Но благодаря настойчивости, упорству и кропотливой работе я создал сам себя из нуля. За один день никто не стал миллионером, миллиардером или успешным предпринимателем, но все-таки за один день можно изменить свои мысли, которые в последующем приведут вас к вашим мечтам и целям. Если вы действительно хотите изменить свою жизнь в лучшую сторону, то именно у вас появилась такая возможность. 6 ноября на G-Fine Forum я поделюсь с вами маленькой своей историей успеха, своими навыками и знаниями. Мир вашему дому. نصیر میرزا صاحب کار شخص موفق و مؤلف کتاب خودنمای جهش استقبال بگیریم. Салам алейкум, меня зовут Носир Мирзо. Как вы думаете, что связывает меня с этой бутылкой? Это очень необычная бутылка, но я чуть попозже расскажу. Мое детство было очень трудным и нелегким. И мне пришлось с самых малых лет работать. У меня не было ни богатых родителей, ни богатых родственников. И благодаря настойчивости и упорству мне пришлось работать. И первые навыки предпринимательства я уже приобрел, когда мне было 13 лет. Сегодняшняя тема, которой я хочу поделиться, это «Никогда не останавливайся на достигнутом». Но если у меня не было ни богатых родителей, ни богатых родственников, но с чего же я начинал? Я начинал вот таких бутылок. Что я делал такими бутылками? Я ходил в каждые квартиры, стучал в дверь и покупал вот такие бутылки и перепродавал. Мы вот так покупали бутылки, и нужно было увеличивать товарооборот. Я что сделал? Откуда можно взять еще такие бутылки? Значит, рестораны, бары, кафе, ночные клубы. И уже я начал покупать в ресторанах, в барах, в ночных клубах. И товарооборот быстро увеличился. И скорым временем, это тогда мне было 13 лет, 14 где-то. Кроме меня я заметил то, что такие бутылки в городе покупают еще 3. И у нас началась там конкуренция. Дошло до 14-летней конкуренции. И дошло до такого уровня, то, что вообще ничего не оставалось. Мы перебивали. А что сделал я? 14 лет. Я позвал всех, организовал плов и договорился с ними. Ребята, давайте просто разделим территорию. И мы разделили, и дела пошли очень хорошо. После этого я покупал у ресторанов и продавал в стеклотарах. У меня было 4 мешка. Я разгружаю свой товар, я должен продать. Смотрю, владелец стеклотара продает, загружает фуру. Я сейчас, перед тем, чтобы продолжить, поделюсь 4 инструментами, которые я по сей день использую в бизнесе, которые это дает мне рост. Первый инструмент. В бизнесе нужно быть очень внимательным. Нужно всегда замечать все детали, кто что делает. Когда ты замечаешь, ты понимаешь, откуда можно сделать деньги. Во-вторых, нужно задавать вопрос,
что нужно сделать, в-третьих, как это сделать. Когда вы задаете своему мозгу, что нужно сделать и как это сделать, ваш мозг начинает работать на полную катушку. А когда вы говорите, это не получится и нам мешало, мозг начинает засыпать. А в-четвертых, не нужно останавливаться на достигнутом. Дальше. Я смотрю, он загружает фуру, а у меня 4 мешка. Значит, что нужно сделать, чтобы быть как он? Значит, нужно открыть стеклотар. Но как это сделать? Значит, нужно найти место. Просто можно покупать у стеклотара оптом и продавать оптом. Я выбрал второй вариант. Но кому бы я не обращался к предложениям, то, что у меня покупали оптом, никто не хотел покупать. Почему? Потому что у меня не было уникальное предложение. Производители могли просто пойти купить у стеклотара и дешевле, чем у меня. Но я сказал, есть инструмент, который ты должен быть внимательным. Я заметил то, что они, владельцы стеклотаров, они оптом продают в грязном виде. Что нужно сделать, значит? Значит, просто почистить их. Мы взяли 4 ванны и начали чистить. И кому бы мы ни предлагали, уже дела пошли. Но пока я дошел от штучного продавца до оптового, время берет свое. Ужиман кариб хабдаю аждан солаштон. Бисёр солой нозук аст барои тамоми ҷавон мардум хабда ажда. Мои друзья отдыхали, ходили по паркам, кушали мороженое. Я тоже хотел с ними пойти, гулять, отдыхать. Но я знал, они это могут себе позволить, а я нет. Если я с ними пойду отдыхать и гулять, кто будет работать? Мазок мекадан, прикол мекадан, шухи мекадан. дар ин ҳолатҳо гапҳои кабеам мегуфтам. номуси мардакӣ, номус дар кор ки сабр кунӣ ҳамин гапҳоро дальше рафтан дар кор. Я не слушал их. Однажды я уже стал оптовиком и разгружаю свой товар в одном производственном заводе. Я разгрузил в складе, и мне нужно было зайти в офис и получить деньги. Я захожу в офис, там сидит одна такая красивая секретарка. Она мне говорит, чай, кофе. Я говорю, хай давайте кофе. Вам 1 сахар, 2, я говорю, 4. Выпил кофе. Те времена для нас были такие, то, что выпить стакан кофе, это для нас было праздником. По-моему, все поняли. Ну вот реально просто нечего больше. Даша, спасибо, идет. Даша Курбашева, спасибо.